Всем людям, живущим на равнинах, салам. Завидуйте молча. Всем здорово. Горный салам. От пацанов с Алматы. У нас этого здесь, как говорится, хоть это ешь. Хоть снег ешь. Хоть снег ешь. Белый, сухой, красивый, ешь. Забыл сказать, главное не желтый. Горный салам надо передавать. Главное, да, не есть желтый снег. Я это, если что, отдохнуть хочу. Резко. Очень резкий отдых называется.